Здравствуйте, жители Башкортостана и Уфы! Вас приветствуют главные герои молочной страны! На торжество по случаю 12-й годовщины прибыли к вам молочная фея! И молочный Добрыня! В год семьи они желают, пусть все семьи процветают, меньше горя, чтоб и зла, больше мира и добра. В молочной стране любовь пусть живет, очаг семейный пусть горит, и в честь семей пусть гимн звучит. Собирайтесь праздником молочным, восхищайтесь. Попили ли вы молока? Отведали сыр от творожка? Ну тогда вы молодцы, стали все как удальцы. Знаем, что совсем недавно праздник у столицы был. Что же это был за юбилей? Расскажите поскорей. 450 исполнилось Уфе? Отметим юбилей и мы на нашем торжестве. Ну-ка, народ, не зевай, вместе с нами подпевай! Счастье там, где ты живешь, любишь, веришь и поешь.
шабу дай, шабу дай, шабу дай, шабу дай, шабу, шабу, шабу. Уважаемый народ, дорогие зрители, прибыли на праздник молочные производители. Приехали гости из разных стран на молочный фестиваль в Башкортостан. Давайте поприветствуем гостей. Удивите же нас, башкирских людей. В круг почета становитесь, да пред всеми вы пройдитесь. Города. На празднике приветствуем мы гостей из медовой страны. Льется мед через край, а ты танцуй и подпевай. Уж третий год подряд чайным гостям каждый рад. Чай душистый, наслаждение, с медом пей или с вареньем. К чаю пригодится молоко, полезное и вкусное оно. Поприветствуем и мы гостей из чайной страны. Чудо из чудес, скажешь без варенья, с медом
и печенье. Пасть лазит и голодом не оставит. Молочной стране 12 лет, растет ее авторитет. Только в нашей стране есть чудеса. Молоко не прокиснет никогда. Наше вкуснейшее молоко, полезное и чудесное оно. Пейте, дети, молоко, будете здоровы! Ты мне так нужен, выходи гулять. Будем прыгать через лужи, по полю бежать. Я по небу мчаться буду и тебя возьму. Ты мой друг, и это чудо. Мяу! Новый день встает, в небе облака. По лугам течет синяя река. Другу своему небо подарю. Травку на лужок, ходит с позаранку, будет детям творожок, масло и сметанка. Чтобы детвора росла и была здорова, нам парного молочка принесла корова. Ну, коровушки, сейчас станцуйте танец вы для нас! Давайте поддержим все вместе наших коровушек. Похлопаем, похлопаем. Ты мне так нужен, выходи гулять. Будем прыгать через лужи, по полю бежать. Я по небу мчаться буду и тебя возьму. Ты мой друг, и это чудо. Мяу! Новый день встает, в небе облака. По лугам течет синяя река. Другу небо подарю, солнце муму радугу. Новый день встает, в небе облака. По лугам течет синяя река. Я вам так скажу, друзья, объединила всех молочная страна. Здесь танцуют и поют, чай душистый с медом пьют. Пробуют масло, сыры, молоко, кефир, сметану и творог. Каждый найдет здесь свое развлечение. Для всех гостей есть угощение, потому что главная она – наша семейная молочная страна! Молока, молочным небосвод, молоко вот-вот пролет.
пролиться молока. Уфа, уфа, уфа. Тут пельмина огненка, огненуй на бога. Того ж тарла битим, тетке масла нога. Хоть примаш халепи, а ты лепту до ними. И вивен галабир, и тут воден дорешал. Припою на руке ела лапа. Берете ми, берете ваш тире. Фестиваль сегодня звезды зажигает, и веселиться будет радостно народ. Страна молочная, всем двери открывает, и млечий путь на праздник всех зовет. В стране любимой славных праздников немало, и вот такого удивительного нет. Уже молочную столицу сразу стала и угостила молоком весь целый свет. Молочная страна! Молодцы! Всем огромное спасибо, кто принял участие в параде брендов продукции наших предприятий. Спасибо огромное! Добрый день, Уфа! Как мы поняли, что Уфа – это молочная страна. Здравствуйте! Здрасте! Спасибо большое за ваши аплодисменты. Они очень сегодня необходимы, потому что, ну, во-первых, аплодируя друг другу, вы так согреваетесь, и нам тоже приятно. Ну и, Гульшат, согласись, это масштабное событие, аналогов которого...